Вот. Костерок уже горит вовсю. Обложили камушками, чтобы не задувало. Тут зеленый. Тут Русланчик с рыбой. Там собачучий в машине спрятаны. И тут у нас освещение. Вот, да, маленькое, ну, самое крошечное. Капец. Короче, готовимся. Я хоть костер за эту поездку впервые разжег. А то одному лень, да ну нафиг. А костер — это же такая сказка. Прям песня душевная. Сядешь, лицу тепло, душе тепло. О, все, поплыл зочи. Вот решили с Русланом перекусить. Заехали в магазин, маленького окушка выбрали. Ну что ты сразу палишь в контору? Заехали в магазин. Надо было сказать, что поймали только что в горной реке. Просили самого маленького, блин, ну это самый маленький. Как мы его съедим, я не знаю. Съедим. Раза за 3, наверное. Все, идем мыть в горную речку Баксан. Главное самому не грохнуться тут, пока идем. О, так будет позачетнее. Вот такие колдобины. Сейчас нас смоет вместе с рыбиной. О, водичка журчит вовсю. Река Баксан несет свои воды. Будем баловаться рыбкой. Мы тут, короче, с зодчим поругались. С зодчим поругались. Он сказал, иди нахер, сиди у своего костра. Я, говорит, себе свой костер разведу. И вот он сидит там около... Потому что кто-то из телефона не вылазит, а у зодчего даже телефона нет. Он сидит у своего костра. Я сижу у своего костра. И рыбу он один будет эту большую жрать. Я не буду ее жрать. Все, здесь черта проходит. У него свой чайник. У меня свой чайник. Вот между нами камень положил, сказал, чтобы я на ту сторону не переходил. Это его граница. Вот это. Самое главное, что жар от моего костра этого греет. И его спереди. Не там разжег я. Пришло время трапезы. Прошло 100-500 миллионов лет. Это уже не та ночь, при которой мы встали, ребята. Это уже 3-я ночь. И вот только сейчас у нас приготовилась рыбка. То дрова мокрые, то влажность, то еще что-то. Ну сейчас наконец-то поедим. Не, эту сырую голову не будем есть. Мы будем вот это есть. Вкусняшку вот эту. Запеченную. Вы, короче, там сидите с слюнями, короче, мучитесь, а мы будем рыбу есть на свежем горном воздухе у горной речки. Ну, речку мы еще покажем. Красивую речку. Речку, да. И не только речку завтра покажем.
Сидим с Сашей. Костерок, рыбку пожарили. Сейчас вот палатку поставил. Ты переподключил, по-моему? Да, переподключил. Вот, короче, свет у нас горит. Прожектор 50 ватт, 220 вольт. Вот он, провод приходит. И сюда. Вот он сейчас показывает 100% заряжен. 33 часа проработает. 33 ватта потребляет. Не 50 почему-то. Хотя прожектор изначально было указано, что он 50-ваттный. Так, вот в 12 ночи я переключился на специалиста. Вот, и оставлю прожектор работать до утра. Соответственно, утром, как проснусь, посмотрим, сколько заряда осталось. Кто-то там подглядывает. Один там, а второй здесь. Вот. И посмотрим, сколько сожрет наш прожектор. Насколько его хватит. О, Саша испарился куда-то. Я не видел, что ты ушел. Прошло несколько часов. Мы покушали рыбу. На столе стоит и кипятится мой чайник. Мы вдвоем будем пить из него чай. Теперь мы видим очаг потухший. Кто-то им бравировал. А теперь давайте мы поищем Руслана. Где же Руслан? А Руслан у костра зодчего. Как так случилось? Ай-яй-яй. Ты меня сам пригласил. Ты меня... Проснулись недавно. Время у нас 12 час дня. Тихо. Зодчий там уже с телефоном лазит. Сейчас пойдем на речку умываться. Где прожектор-то? Что-то потерял. А, вот он. До сих пор светит. И сейчас пойдем посмотрим, сколько электроэнергии он сожрал за ночь. Ставил я его в 12 часов ровно. Сейчас у нас 11:28. Ну, сейчас посмотрим, сколько сожрало. Так. 66%. И еще может проработать 21 час без подзарядки. Вот. Надо будет поставить на зарядку. Сейчас поедем. Поставлю его на зарядку. Его можно заряжать от прикуривателя. Вот. Но он и вчера писал, что 33 часа может проработать вот этот прожектор. Мартин задрал барана. Вот все, что осталось от барана. Кусок шерсти. Первенство пальмы.
У кого первенство? А, у Пальмы. Решили мы с Сашей, короче, свалить с гор, потому что везде в горах вот такое молоко. Ну, сейчас мы уже на равнину спустились. Ситуация не лучше. Вот, но едем ко мне на базу, потому что, ну, смысл ему ночевать в горах вот в такую погоду. И вроде как сегодня еще погода будет хуже, а ночью еще будут заморозки. Соответственно, завтра будет гололед. Вот, и едем, короче, к нам на базу.